Добрый день! Вы находитесь на канале магазина на дровах.ру. Меня зовут Григорий. Перед нами находится дровяная отопительная печь-камин от компании Экокамин, модель Бавария с плитой и теплообменником, артикул РК007Т. Снимаем обзорное видео. На лицевой стороне печи камина топочная дверка с большим термостойким стеклом, ручка на топочной дверке с правой стороны, петли с левой стороны. Над топочной дверкой ручка регулировки подачи воздуха системы чистое стекло дверки печи камина. Снизу ручка регулировки подачи воздуха в нижнюю часть топки в зону колосниковой решетки. Ручка топочной дверки имеет крючок для поджатия и фиксации дверки в закрытом положении. Топочная дверка с обратной стороны по периметру имеет негорючий уплотнитель для более плотного примыкания к корпусу. Между стеклом и корпусом дверки также по периметру негорючий уплотнитель. При открывании топочной дверки появляется доступ к выдвижному зольному ящику. Топка печи камина футирована шамотным кирпичом, сама топка стальная. На дне топки чугунная колосниковая решетка. Печь-камин топится дровами, максимальная длина дров 35 см. В верхней части топки изогнутый теплообменник и отбойник пламени. Корпус печи-камина позволяет отапливать помещение объемом до 195 метров кубических, теплообменник дополнительно отапливает 60 метров кубических. Сверху чугунная варочная плита с двумя конфорками. Конфорки съемные. По центру сверху патрубок для подключения дымохода. Диаметр подключаемого дымохода 150 мм. Топка печи камина по периметру закрыта конвектором. Конвектор имеет вставки из керамических плиток. Нагретый воздух из конвектора выходит сверху через вот эти отверстия. На задней стенке находятся два патрубка для подключения теплообменника к системе водяного отопления. И на задней стенке вырезы для выхода нагретого воздуха. Получить более подробную информацию о печи-камине РК007Т, приобрести такую печь-камин, либо заказать его установку, можно на сайте на дровах.ру. Ссылка на сайт и телефон магазина будут в описании к видео. Ставьте лайки, оставляйте ваши комментарии, подписывайтесь на канал. Спасибо за внимание, до свидания.